Вот установлена рамка двери. Значит, тут вот проволочка потом заложится под кирпич. Обмотана этим самым базальтовым шнуром. Вот здесь все проложено тоже базальтовым картоном с этой стороны. Ну и сейчас собираю вот перемычку на шпильках, которые буду перекрывать шамотное ядро, и вверх уже красным кирпичом то же самое будет на шпильках перемычка. Шпильки 12-ки, 2 штуки. Вот сейчас она одна уже готова, сейчас ее буду укладывать.